Ну вот иду я к своим овечкам и козам, и не могу вам это не снять. Здесь у меня прям была дорожка сегодня прочищена. Смотрите, какая вот у нас красота. И это все метет, и пурга, и пурга, и пурга. Вот такие красивые сделала сугробы, смотрите. Просто красота. Здесь был проход. Вот здесь какие, смотрите, снежные фигуры. Вот я девчонкам несу зерна, водички. Смотрите, какая красота. Ой, зацепилась. О, смотрите, что делается. Ой, вот такая здесь у нас пурга-пурга. Ой, у меня все лицо уже мокрое от снега. Ой, что делается. Ой, смотрите, какой и сугроб такой туда. Так, а я сейчас полезу вот туда. Вон туда, вон туда, вон туда. За сеном. Потому что ребятне надо. Ну и ребятне, и всем взрослым. Ой, как говоришь, это вот такие освежающие процедуры, вы не представляете. Вот этот весь снег в лицо. Кстати, как интересно заметает. Вот именно здесь. И благо, что там это сено, вот, которое там за забором-то, что там прям снега очень мало. Это просто вот мне подарок. Вот я бы вот от такого бы, сколько бы я бы откапывала. Там остатки сена, надо их доесть. Потому что сено, которое мы хотим купить, нам пока не откопали еще. Ой, у меня лицо замерзло. Я как цуцик. Ой. Я вам покажу, как я выгляжу. Я с камеру протру. Ой, что-то не помогает. Смотрите, какая я вся мокрая. Это все снег. Я не плачу. У меня все хорошо. Это просто какой-то караул. Смотрите, что делается. Какая пурга! Вот такой у нас март. 8 марта на носу. Я не могу даже глаза открыть. Вот это пурга. Ой, что делается. Ой, побежала я дальше. Ой, какой караул. Не могу. Смотрите, что творится у меня на лице. Вот это процедуры. Ладно, побежала дела делать. Вот поэтому все бегом-бегом. Это вода. Потому что все бегом-бегом. Поэтому. Без вас. Потому что вот такие условия. Пока-пока. Увидимся. Все, набрала сено. И уже на четвереньках заползала. Что не пройти пешком. Наметает здорово. Завтра надо будет почистить. В общем, вся в снегу. Варежки в снегу, сапоги набрала. Сейчас быстренько всем все раздам. И домой греться у печки. А на этом пока-пока. Увидимся, он ребятня жарит, хотят сено. Пока-пока.